этот, блядь. 522, 523, 4, мы по ней работаем, блядь, по чуть-чуть. Я так думаю, у них там стоит это, блядь. Зушка? Полька. Оля. Зушка выезжает в конце поля, там она выезжает, блядь. Я ее с птичкой рисовал. А в этой посадке, я так думаю, что там полька. Пчелы, ищи дальнобой, пчел. Нигде нету спокойного места, нигде. Все простреливается. Так, сука, артиллерия. Бои кошмарища, я хуй его знает, взят этот город, не взят. Судя по тому, как валит, нихера он, блядь, не взят. Я еще раз говорю, валит, блядь, отовсюду, блядь. Из-за того, Пригожин посрался с начальником генерального штаба, нам маленько обрезали поддержку артиллерии. Ее нихера, блядь, нет. Украинская артиллерия есть, херлячит, чтобы быть здоров, блядь. По одиночным целям даже херлячит, блядь. Наши нету, блядь. Ни артиллерии, блядь, ни поддержки бронетехники. Хохлядские танки ездят, блядь, направо и налево, а наших нету, блядь. Тут такой замес, блядь. Нас, сука, кидают в бой, блядь. Мы мясом берем, блядь. Сантиметр за сантиметром, блядь. Тут реки крови, блядь, пролиты уже, блядь. Нашей русской крови, блядь. Тут того солидара, блядь, меньше, чем Пашма Новосибирского, блядь. А мы тут уже ебемся сколько времени, блядь, и конца и края там не видно. Бросают нас, блядь, как скот на убой, блядь. И командирам, блядь, и старшим насрать на нас. Просто насрать. Мы для них, блядь, расходный материал. Задним числом они нас уже списали, блядь. Вот такие вот тут дела, блядь.